Лазер – это же само по себе идет прижигание. Безусловно, ну, есть это те... трансформация оптической энергии в тепловую. Как изменилось ее сопротивление в течение секунды 5000 раз. Например, не рекомендуется использовать лазерную коагуляцию при диаметрах вен более 15 мм. Когда человек выбирает метод лазер, либо радиочастотный, либо биосварку – то, соответственно, нужно понимать, что в каком случае несет в себе какие-то риски и за счет чего это работает. Лазер – это Совершенно ожоги, верно. то есть это возможно, уже… Возможно, возможно, не будем ругать этот метод, это возможные ожоги, там просто очень сложно найти вот эту точку равновесия между… Л лазер – это же само по себе идет прижигание. Безусловно, ну, есть, это трансформация это... оптической энергии в тепловую. Пациенты, которые обращаются к нам, мы, мы говорим о том, что да, вот есть необходимость, э, уже есть показания, mm -hmm. есть показания к проведению операции, начиная с определенных клинических э, методику операции. Мы можем предложить любую, mm -hmm. как лазерную, так радиочастотную. Но вы задали хороший вопрос, какая из них наиболее эффективна, по моему глубокому убеждению, как показывает уже... Более чем пятилетний опыт э, использования клинического применения этого метода мы получаем лучшие результаты. Это первое, что интересует пациента. Mm -hmm. Никакой метод. А какие результаты у каждого метода? А Это результат раз. в каких параметрах? А результаты мы э, определяем следующим образом. Как правило, результаты лечения э, мы мы должны увидеть анатомический результат. Mm -hmm. Для нас анатомический результат ⁇ это данное ультразвуковое исследование, насколько мы эффективно заварили эту вену, насколько мы эффективно избавились от патологического кровотока. Это первое. Для пациента анатомический результат ⁇ это он же косметологический. Он видит, насколько изменилась его нога. Затем это э, результат, э, насколько снизилась, либо вообще мы э, ликвидировали симптоматику жалобы. Угу. И результат это так называемый уровень послеоперационной боли возможный. То э, по результатам нашей сварки, а мы их публиковали в различных э, научных э, из, изданиях, как отечественных, и, так и... И, и западных, в том числе европейских, вот до Америки еще не дошли далековато, uh -huh. вот, э, то мы, э, мы имеем стопроцентный результат анатомический, э, ультразвуковой, мы имеем классные результаты косметические, и мы имеем самый низкий уровень возможной послеоперационной uh -huh. боли. Это э, показано, и мы имеем достоверные данные. Возвращаясь к технологии, получается, что датчиком Показание того, насколько хорошо спаян сосуд, является сопротивление тканей. Ну, в принципе, так. Но я бы сказал так. Значит, еще состоит такая операция uh -huh. термическая абляция. Мы под контролем УЗИ. Пациент в положении лежа. Мы находим нижнюю точку изменения uh -huh. венозной, И мы с помощью прокола и такой интересной системы интродюсеров практически безболезненно мы эндовенозным инструментом мы заходим mm -hmm. в эту расширенную вену. Под контролем УЗИ мы должны установить в необходимом месте, mm -hmm. потом под контролем УЗИ мы должны дать анестезию, э, инфильтрацию вокруг этой вены, так называемая тумесцентная анестезия, mm -hmm. которая часто используется и в пластической хирургии, и в косметологии и так далее, после чего мы должны эту вену э, скукожить, уничтожить, выполнить абляцию, то есть ее исчезновение. Заварить. Но ни в коем случае не выдрать с мясом, как это делалось раньше, что mm -hmm. требовало там больших там, наркозов и так Просто далее. Убрать с нее, чтобы мы не должны закрыть ток. ее просвет и mm -hmm. перекрыть в ней кровоток. Э в случае лазерной коагуляции это делается непрерывно. Mm -hmm. В случае радиочастотной абляции и нашей э технологии эндовенозной сварки мы это делаем сегментарно. Mm -hmm. У нас есть э некая э рабочая часть нашего зонда например, ну, скажем, имеющие длину 5 сантиметров. И мы, используя наш генератор, наступаем на педаль, звучит звуковой сигнал о том, mm -hmm. что начался рабочий цикл сварки. Mm -hmm. Рабочий цикл сварки длится в разных, э, в разных участках вен разное время. Почему? Потому что разные участки вен они неоднородны, они нелинейны по толщине венозной стенки, по уровню, ну, по гистохимическому строению, по изменениям и так далее. Но самый достоверный показатель нужного изменения нам вены, а это сначала идет стадия дегидратации, денатурации, спазмирования и начальной коагуляции, вот этот уровень может уловить автоматическая система угу. потому что изменение ткани во время ее термической обработки от дегидратации до карбонизации то есть когда уже уголек угу. они могут наступать либо э, очень незаметно либо даже одновременно и это может определить ну, такая аппаратура которая например э, спрашивает у вены как изменилось ее сопротивление в течение секунды 5000 раз угу. Ведь человеческий мозг этого не в состоянии, и визуально мы этого не видим, поэтому мы должны полагаться на данные э, аппаратуры физика. 5000 тысяч раз в секунду То есть она этот совершает действия. Вычитывает выезд... информацию. Конечно, потому что э, во время в процессе сварки это технические детали, но самое главное образуется контур обратной связи между органом мишенью, который mm -hmm. мы нагреваем и блоком управления аппарата, с помощью которого мы эту энергию даем. То есть, грубо говоря, мы у Вены спрашиваем 5000 раз в секунду, э, Достаточно ли? Достаточно ли? Сделали или всего? еще, или еще добавить? В какой-то момент она говорит достаточно на языке изменения сопротивления ее э, тканевого импеданса, сопротивления То есть это такой, можно сказать, супер-супер индивидуализированный подход к каждому маленькому сегменту вены Совершенно каждому маленькому сегменту любой живой ткани в этом состоит э, суть э, автоматической сварки вообще любых материалов, в том числе и живых тканей, mm -hmm. который был в свое время запатентован академиком Борисом Евгеньевичем Паттоном, mm -hmm. если я не ошибаюсь, 94 или 96 mm -hmm. год и по счастливому такому совпадению вся эта технология была там где-то представлена в Штатах и в Европе. И уже в 1999 году выходит первая аппаратура радиочастотной авиации, очень напоминающая процесс сварки. За одним только исключением они не смогли в, свое, в свой алгоритм включить вот это точное измерение импеданса, сопротивление mm -hmm. тканей. Ну, это пациентам, я думаю, будет не настолько интересно, а насколько специалистам. Самое главное, самое главное, что, еще раз, интересует результат, я гарантирую, лучший результат, чем лазерная коагуляция и радиочастотная абляция, интересует, насколько будет больно после операции, я говорю, что будет не больно, а если и может быть больно, то не так, как это бывает после лазера и радиочастоты. Если нас интересуют ощущение, так сказать, физическое и так далее, то я не могу гарантировать стопроцентный косметический результат. Но я могу гарантировать то, что мы будем стараться к нему приближаться. Ну, значительное улучшение. И, и идти. И еще для того, чтобы понять, что такое автоматический режим, что нам такое дает, почему? У нас есть лазер, зачем нам что-то еще. Опять-таки, я возвращаюсь к своей любимой автомобильной теме. Вы едете на коробке механики или вы едете на автомате? Ваше дело сесть в машину, нажать на педаль. Коробка передач сама подберет угу. все те необходимые вещи для трансмиссии, для того, чтобы машина двигалась наиболее оптимально и комфортно для вас. Это автоматическая коробка передач. Точно так же существуют автоматические э, алгоритмы управления чем-либо, а уж тем более э, термической обработкой ткани. Поэтому э, в, в тех случаях, когда действительно уже нужно э, предлагать пациентам э, какие-то активные мероприятия, одним из наших предложений это эндовенозная э, биосварка, биосварка, э, которая э, часто пациенты, вот я вам скажу честно, часто пациенты говорят, а что бы вы рекомендовали? И я говорю я барикоз... Более того, я забыл еще об одной такой интересной штуке, что варикозная болезнь, как мы уже с вами говорили, бывает разная. А раз она бывает разная, то и разные диаметры вен, которые нужно удалить либо закрыть. А вот по диаметрам вен, как лазерная коагуляция, так и радиочастота имеет определенное ограничение. Например, не рекомендуется использовать лазерную коагуляцию при диаметрах вен более 15 мм. Никто не говорит, что это запрещено, но э, не рекомендуют потому, что эффективность ее будет гораздо ниже, а возможность получить серьезное осложнение гораздо выше. Угу. Мы же можем, э, по крайней мере, нами уже было доказано и, и на стендах, и в клинике, и во время клинических апробаций, клинических исследований. С пятилетним сроком наблюдения мы можем э, заваривать вены с диаметрами до 30 мм. Это точно. Теоретически до 35. Но до 30 мы можем это гарантировать. Uh -huh. То есть более тяжелые формы варикозной болезни могут э, лечиться с гарантированно повторяющимся успешным результатом, так же, как мы лечим и более ранние формы.